Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Shri Vijayamine Krishna Pristaya Bhutale Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachadine Nirvishesha Shunyavadi Vasitya Shatadine Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachadine Jai Brahma Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Saji Gaura Bhakta Vrinda Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Saji Gaura Bhakta Gaura Bhakta Vrinda Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare
А босс не снимайте, вы снимаете. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Gaura Hari.
सखी नंदन गोरा हरी ओ कलियुग पावना गोरा हरी जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा जय बलदेवा जय सुभद्रा जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय बलदेवा जय सुभद्रा जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी नयन पथगामी बाबा तुम्हें तुला जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी बाबा तुम्हें नायन पथगामी बाबा तुम्हें नायन पथगामी बाबा Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Gora, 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 Gora Hari. Oh, Gora, Gora, Gora Hari. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram. Перерывайте камеру. Когда не надо вниз опускать. Всегда должно быть биться. Вообще, все время съемка. А то когда это будет одна сплошная земля. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Слова простые, все могут петь. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama,
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna.
Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Shikarinam Sankirtan Yaya Yugat Karma Ke Shila Prabhupada Guru Ke Nitai Gora Premanare Jai Ho! Здравствуйте, дорогие жители Аркаима и приезжие гости. Вас приветствует Международное общество сознания Кришны. Слышали о таком? Есть кто первый раз на Аркаиме? Первый раз. Ура!
Ну и как вам? Каждый раз как В шоке. Люди в шоке. А мы уже 20 лет здесь. Можно маленькую колоночку развернуть, чтобы она не фонила? Разверните ее туда. Ага. Итак, кто знает, чем мы занимаемся? Кто знает, почему мы поем одно и то же? 20 лет. Говори. Вера в Бога. Да. Это самый легкий и радостный способ постичь верховную личность Бога, говорится в Священных Писаниях. И причем единственный в эту эпоху. Поэтому мы все очень удачливы, и вы, и мы, так как мы получили это удивительное знание о том, кто такой Бог, где Он живет, что Он делает, что Он любит, что Он не любит, кто Его окружает. Телефон сотовый Бога знаем даже. То есть все доступно. Берите и пользуйтесь. Берете, набираете Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рама, Рама, Харе. Напрямую связь попадает. Сквозь эту оболочку грубого материального тела, сквозь оболочку тонкого ума и разума, сквозь оболочку ложного эго. Эта трансцендентная вибрация, говорится, не зашла с высшей планеты духовного мира, с Галоки Вриндавана. Все подробнейше описано в древних священных трактатах. Просто надо брать инструкцию и пользоваться. Как мы пользуемся компьютерами или стиральными машинами? Инструкция существует от Создателя, правильно? Мы берем, изучаем, какую кнопку нажать, что будет происходить, какое белье стирать, на какой частоте, в какой воде и так далее. Инструкция от Создателя стиральной машины. Точно так же этот мир — это большая машина. Гораздо более сложная, чем стиральная или любой компьютер. Или любая техника, которую мы с вами знаем в этом мире. Мы гордимся какими-то огромными самолетами. Кто-то гордился Титаником и говорил, даже Бог разрушить его не сможет. И он тут же потонул. То есть мы очень гордые с вами, маленькие, но гордые. Поэтому мы не берем, не изучаем никаких инструкций и говорим, мы сами разберемся, как нам жить и как нам стать счастливыми. Но этого не происходит. Кто-то видел счастливых людей в этом мире? Вот, кто-то там, посмотри на меня, делай, как я, кричит человек. То есть в этом мире, говорится, две категории счастливых людей. Первая категория — это святые, вторая — сумасшедшие. Все, других нет. Все, кто между этими категориями, они страдают. Поэтому нам либо надо потерять разум полностью, либо стать святыми. Тогда реально можно обрести счастье. И для этого и дается инструкция от Создателя, от того, кто создал этот мир. И его зовут Кришна. Кришна на санскрите переводится «все привлекающая личность». К кому это может относиться? Только к верховной личности. Никто не может привлекать всех. Мы кого-то с вами привлекаем, а кого-то сильно отталкиваем и напрягаем. Но Кришна привлекает всех, во всех национальностях, во всех культурах, во всех религиях. Неважно, где бы мы ни были, на какой планете, в какой стране, все привлекаются верховной личностью Бога. Либо прямо, если они узнали о нем, как вот мы узнали о нем, и мы стараемся прямо полюбить его, как личность. Но тот, кто не знает его, тот любит его энергии. Но все принадлежит ему. Воздух, вода, наше тело, наш ум, наш разум, природа вокруг нас, все живые существа. Создатель всего один. Верховная личность Бога. Все традиции говорят, что Бог един. И это факт. Одна личность управляет всем мирозданием.
огромными вселенными, огромными планетами, бесконечное множество их. Это потрясающая личность. И суть человеческой жизни – это постичь, попытаться постичь, по крайней мере, свои взаимоотношения с этой личностью. Потому что все мы ищем прибежище. Как Шрила Прабхупада приводит пример, что маленькие рачки на берегу океана бегают, видели такие? У них дырочки такие в песке. И как только кто-то идет, они чувствуют опасность. Куда они бегут? Куда бегут рачки? Они бегут в океан, правильно? Почему они бегут в океан? А? Безопасно. Понятно, что безопасно. Почему именно в океан? Почему это убежище их? А? Это их жизнь, но почему они бегут именно в океан? Никто не ответил. Это их природа тоже понятно. Почему именно в океан? Из океана они. Потому что океан велик, а они маленькие. Они ищут прибежище у великого, это естественно. Маленькому живому существу искать прибежище у великой личности. Мы в этом мире вот наблюдаем то же самое. Каждый ищет какое-то прибежище у какой-то великой личности. Будь то президент страны, или какой-нибудь министр, или там мэр города, если у нас в друзьях. Мы уже чувствуем себя покомфортнее. У нас какие-то льготы появляются, у нас есть какое-то прибежище, мало ли что, мы можем пожаловаться своему другу, да, и он решит какие-то проблемы. Это природа живого существа. Так как мы не самодостаточные, мы всегда ищем прибежище у великой личности. И самая великая личность – это Кришна. Как бы мы его ни называли в разных традициях. Имен у Бога очень много. Это естественно искать прибежище у верховной личности Бога. Это заложено, прошито в нашей программе. Поэтому рачки бегут в океан, ища прибежище у великого. Поэтому всем рекомендуем, пока мы здесь, присоединяться, петь, танцевать, пировать. Это самый легкий, самый радостный, самый доступный и единственный метод, как можно познать себя, верховную личность Бога и свои взаимоотношения с Ним. Это йога для этого века, для этой эпохи. Просто собираться вместе, громко петь святое имя, танцевать. Мы все любим петь, танцевать и пировать. И пировать надо вегетарианской пищей. Никого не есть, не причинять никакого насилия. Очищаться, очищать свое сознание, бытие и возвращаться назад на планету духовного мира. Вот так описывается предназначение человеческой формы жизни. Поэтому из года в год, 20-й год мы уже приезжаем сюда, чтобы петь Хари Кришна, чтобы танцевать, чтобы знакомить людей с этой замечательной изначальной духовной культурой, чтобы люди почувствовали этот вкус духовного счастья. Вот такая вот идея у этого общества, у этого движения. Мы будем дальше петь с великой радостью. Пойдем на гору сходим. Посмотрим на мир. Водичка, водичка. Воды, воды. Да, конечно. Так что Аркаим Хари Ки Джай. Спасибо. Я всегда им был. Приезжали к нам и как раз Матаджи, куда вы построились? Вот туда. Вы туда построились, вы туда. Я даже надо пробовать. Может, кого-нибудь еще найти? Давайте я сам.